Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня я хочу разобрать свой предыдущий поход в форт номер 3. Как вы знаете, меня интересует исключительно паранормальная составляющая этих видео. Сложность такого поиска заключается в том, что я никогда не знаю, что именно мне надо искать, на чем сфокусировать свое внимание, как должно выглядеть то или иное явление. Существуют ли вообще какие-то критерии, по которым можно легко распознать присутствие в кадре чего-то неестественного и мистического? Конечно же, никаких шаблонов не существует, и весь поиск заключается в одном тезисе – искать то, чего быть не должно. Например, в прошлой аналитике мы видели странные тени от каких-то объектов, перекрывающих луч фонаря. В новых видео я опять стала очевидцем таких явлений. Я все так же не знаю, что могло перекрывать свет от фонаря, выдавая нам тени с такими очертаниями. Однозначно, это не что-то прозрачное и эфемерное, а материальные объекты. Я допускаю возможность того, что были какие-то естественные причины, которые провоцировали получение такого эффекта, но мне они неизвестны. И зачастую это явление проявлялось, когда мое внимание привлекало что-то позади меня. При просмотре видео мы не обращаем своего внимания на такие моменты, как приведенные ранее тени. Действительно, это не бросается в глаза, не вызывает шока и является обыденным в понимании зрителя. И только при разборе подобных ситуаций приходит осознание того, что здесь происходит что-то неладное. Например, мы считаем обычным явлением пар изо рта. К тому же условия для его возникновения просты. Для этого нужна всего лишь повышенная влажность и пониженная температура окружающей среды. Может ли быть в этой ситуации что-то неестественное и необъяснимое? Безусловно, может. На приведенном фрагменте я оборачиваюсь, собираясь покинуть эту часть форта. Камера движется вместе со мной, но успевает запечатлеть облачко пара, быстро взмывающее куда-то вверх. Отмечу, что движение этого пара сопровождается звуком, похожим на трение обуви о грязь на полу. Возможно, это простое совпадение звука и изображения. И возможно, что это облачко действительно является паром изо рта, подхваченным потоком воздуха. Но спустя пару секунд мы уже наблюдаем едва различимое движение, исходящее откуда-то снизу. Даже если я и могу дать объяснение первому явлению на этих кадрах, то второе же не может быть обусловлено ни паром изо рта, ни испарением с поверхности пола, ни пылью. Этот момент аналогичен предыдущему. Сначала мы наблюдаем едва заметное свечение внизу кадра, а затем уже движение пара вверху. В следующем фрагменте я иду по туннелю, но меня не покидает ощущение, что сзади кто-то есть. Обернувшись, я вижу облако пара, медленно уплывающее назад вглубь туннеля. Также делаю выдох, который быстро уносит потоком воздуха, и этот момент заставляет задуматься. Пар имеет свойство рассеиваться со временем. Мы же наблюдаем довольно большое облако, несравнимое по объему и яркости с выдыхаемым мною. Чьи-то шаги слышны. На этих кадрах мы опять же наблюдаем едва уловимое движение чего-то белого. Сначала это заметно справа, затем уже сверху возникает в каком-то волнообразном виде. Кто-то скажет, что белесое движение вверху – это всего лишь пар от моего дыхания. Допустим, но как я должна дышать, чтобы придать выдыхаемому пару такой волнообразный эффект? И что же было справа? Мерцание фонаря, возникшее только в одной части изображения? Нет, для этого феномена у меня также нет объяснения. В этом фрагменте видео я опять вижу что-то, напоминающее пар изо рта. Это движение, как и в большинстве уже приведенных примеров, сложно уловить, тем более при обычном просмотре видео. В данном случае мне повезло, поскольку за этим непонятным явлением следует мой выдох, и мы можем убедиться, как в текущих условиях выглядит и движется пар. Во-первых, его хорошо заметно. Во-вторых, он движется вперед с потоком воздуха. Этот момент необычен еще и тем, что в свете фонаря мы наблюдаем тень. Она визуально напоминает мерцание фонаря, и при стандартном просмотре видео я бы даже не обратила на нее внимания. Еще одно странное явление в мою копилку необъяснимого. Это движение совсем не похоже визуально на пар, а его скорость довольно высока. Начальная позиция этого феномена находится где-то внизу, что опять же противоречит версии о выдыхаемом паре.
Следующий фрагмент также представляет для меня интерес. Он довольно сложен для разбора, поскольку сочетает в себе сразу несколько странных и необъяснимых событий. В первую очередь, это незаметное молниеносное движение чего-то светлого вверх. Различить, что же это было, не представляется возможным. Чтобы хоть как-то заметить это движение, приходится прибегать к значительному замедлению видео. Пар, возникающий в кадре, также заставляет задуматься. Допустим, это облачко выдыхаемого мною воздуха. Возникает вопрос, с какой скоростью я должна дышать для получения такого эффекта? Если учитывать, что для появления пара необходимо делать глубокий вдох, чтобы воздух успевал нагреться в легких, то я физически не могла бы стать причиной этого явления. И, наконец, череда этих необъяснимых событий завершается еще одним незаметным, молниеносным движением чего-то светлого. Сначала я придерживалась мнения, что наблюдаю какую-то вспышку, но при дальнейшем изучении фрагмента я убедилась, что это не световое явление. Но и это еще не все. Очередное очень быстрое движение чего-то светлого было зафиксировано камерой в недоступной ранее части форта. Это движение сопровождается щелчком, как будто что-то задевает камеру. Таким образом, мне удалось многократно зафиксировать какое-то необъяснимое явление, сопровождавшее меня на протяжении всей съемки в подземельях форта номер 3 от 12 мая. Вообще, для меня до сих пор кажутся странными события, которые происходили во время той съемки. В первую очередь, это неестественная для меня усталость и полное бессилие. Любой подъем, спуск, даже простое движение по ровной местности вызывали слабость, нежелание двигаться дальше, стремление передохнуть. Мне не хватало воздуха, было тяжело дышать, как будто что-то сдавливает грудную клетку. Рюкзак, вес которого ничем не отличался от привычного, казался неподъемным и тянул меня назад. Конечно, во время съемки я пыталась объяснить свое состояние естественными причинами, но недосып и хроническая усталость у меня всегда, а полное бессилие от простых элементарных действий наблюдалось у меня впервые. Ради начала пути я уже устала очень сильно. Эй, все-таки случилось. Ну да ладно. Что ж такое? Чего меня сегодня ноги не держат? Отдельно я считаю необходимым рассказать про тот момент, когда я заметила движение тени. Для того, чтобы вы могли в полной мере понять мою реакцию на это явление, мне придется обратиться к хронологии событий. 27 апреля я снимаю первые две части видео, которые публикую 9 и 13 мая соответственно. 12 мая я снимаю еще две части видео, которые и разбираю в сегодняшней аналитике. 15 мая я приступила к работе над разбором первых двух частей, а тень, которую я привела в аналитике от 22 мая, мне удалось обнаружить только 20 мая. То есть более чем через неделю после проведения обсуждаемой сегодня съемки. Поэтому на 12 мая я не имела даже представления о том, что мне уже удалось заснять движущуюся тень внутри форта. Также я считаю необходимым детально описать это событие. Видео, к сожалению, не передает полной картины произошедшего из-за слабой чувствительности камеры к свету. Зрителю кажется, что в подземелье стоит абсолютная темнота, но глаз видит лучше камеры. Дальше по ходу туннеля справа находится боковой ход, от которого пространство впереди освещается. Там, где зритель видит тьму, я видела свет от этого бокового хода. Именно в этом месте подарочным сводом подземелья и пролетела тень. Двигалась она очень быстро, слева направо по направлению к боковому ходу. Эта тень по своим габаритам была соразмерна взрослому человеку. Сначала я не поняла, что увидела. Лишь по моей речи можно заметить, что что-то отвлекло мое внимание. В общем, хочу проверить парочку, ладно,
мест, которые мне показались наиболее интересными. Может, что-то получится заснять, может, нет, не знаю. В этот момент у меня возникло чувство страха, какой-то угрозы. Ощущение смертельной опасности противилось моему продвижению дальше, но я с этим справилась. Оставшуюся часть пути я провела в раздумьях. Что же это была за тень? Действительно ли я ее видела? И удалось ли камере зафиксировать это? Возможно, я настолько глубоко погрузилась в эти мысли, что потерялась во времени и пространстве. Но также, возможно, были и другие причины дезориентации. Какой-то сегодня день странный. Зашла, задумалась, а в одном моменте я о нем расскажу на улице. Как-то из реальности вообще выпало. Мне показалось уже даже, что я не узнаю эти стены, как-то заблудилась. Конечно, когда сталкиваешься с чем-то необъяснимым, то пытаешься хотя бы для себя оправдать это явление. Показалось, померещилось. Да и вообще, наверное, все дело в том, что надо кому-то, то есть мне, больше отдыхать. Тоже вон глюки ловлю какие. Это защитная система нашего мозга. И если бы я в дальнейшем не обнаружила аналогичный феномен при разборе первых двух частей видео, то со временем я была бы в полной уверенности, что данная тень существует только в моем воображении. Во время моего продвижения ко второй части форта я опять же столкнулась со странным явлением. Я отчетливо слышала звук приминаемой травы и хруст веток, как будто кто-то массивный пробирается по бурелому. Что тут шарится? Ходит злодей. Уже тогда мне это показалось странным, но я опять пыталась объяснить происходящее естественными причинами. В дальнейшем видео я признаюсь, что на территории форта присутствуют еще люди. Я слышала их голоса. Да, здесь ходят другие люди. Возможно, экскурсия. Слышны голоса просто. Какие они все громкие, господи. А когда я покидала сопку Попова, я даже видела их. Это были двое мужчин, которые постоянно что-то обсуждали. Важно учитывать этот факт при анализе следующих событий. Когда я только вошла во вторую часть форта, произошло нечто неладное. Я направлялась к основной развилке, когда услышала что-то позади меня и ощутила ногой прикосновение. Обернувшись, я не заметила ничего необычного и решила, что просто запнулась об обрывок какого-то шланга на земле. Так ли это было на самом деле, мне неизвестно. Красотка встречает. Но во второй части форта я была не одна. Я периодически слышала звуки, доносившиеся из отдаленных от меня туннелей, и шаги. В тот момент я решила, что после того, как я спустилась в подземелье, за мной зашел кто-то, кто пробирался ранее по бурелому. Здесь есть кто-то еще. Слышно шаги сзади были. Видимо, это был человек, который пробирался сквозь ветки, траву, которую я слышала. Но у меня возникло необъяснимое чувство тревоги. Меня будто что-то подгоняло, заставляло идти без промедления в противоположную звукам сторону, дабы не встретиться с источником этих шумов. Я не считаю себя человеком пугливым, да и в этом месте риск встретить кого-то недружелюбного минимален. Но я не могу объяснить то мерзкое ощущение опасности, которое преследовало меня в этом подземелье. Я постоянно ощущала чье-то присутствие, какие-то посторонние звуки. Это отвлекало мое внимание, заставляло останавливаться и прислушиваться. Уже сейчас я понимаю, что тогда внутри форта были не те два человека, которых я заметила снаружи. Что же это было? Не знаю, с чем или с кем мне пришлось столкнуться в этих подземельях. И я не только ощущала чье-то стороннее присутствие, но и слышала что-то, напоминающее бормотание. Очень заметно это было после того, как я проверила отверстие в полу.
Тогда, следуя по бесконечным коридорам, я решила, что причина всех этих шумов – эхо от деревяшек, которыми я закрывала отверстия. Но уже при выполнении разбора я вычислила временной промежуток между грохотом и звуками, которые мне показались подозрительными. Этот промежуток составляет 37 секунд до первой остановки и 1,5 минуты до второй. Слышимая часть самого длинного эха в истории, созданного в идеальных условиях посредством выстрела, составляет минуту и 10 секунд. Звук, созданный моими действиями, сильно уступает по громкости и фактуре выстрела, а условия среды далеки от идеальных. Поэтому мое предположение, что причина тех странных шумов кроется в явлении эха, ошибочно. Видимо, эхо такое. К тому же, голоса различной степени слышимости присутствуют на протяжении всего видео. Временами создается впечатление, будто кто-то шептал что-то прямо в микрофон. Такой же шепот я услышала и при просмотре момента моего падения. Удивительно, но еще до того, как я ступила на шаткий камень и как результат потеряла равновесие, кто-то явно сказал: «Упади в воде». Так. Было ли это предупреждение, предсказание или же меня кто-то подвел к этому событию, для меня является неизвестным, как и все прочие детали моего необычного похода. Мое странное состояние, тень, которую я увидела в подземелье, странные звуки, постоянное ощущение чего-то присутствия рядом, а также какая-то светлая субстанция, сопровождающая меня на всем протяжении форта, все это складывается в единую картину моего необычного приключения, но совершенно не укладывается в голове. Я не раз проходила по этим подземельям ранее, и максимум, что я ощущала, это чувство давления и угнетения от черных, обгоревших стен туннелей. А беспричинное чувство тревоги, угрозы, опасности для меня это что-то новое, также не поддающееся логическому объяснению, как и многое другое в этом видео. В этой части я восстановила события, произошедшие во время съемки, мои ощущения, а также провела аналитику визуальной составляющей видео. Разбор феномена электронного голоса я проведу уже в следующей части. Спасибо вам за просмотр. До скорых встреч!